Потерпи, родимый. За подъемом небольшой лесок, а там санчасть. Мы с тобой, как говорится, дома. Там покормят, отоспишься всласть. Сразу жизнь покажется приветней. А какие доктора у нас? Все твои ранения и беды выкурят из тела в тот же час. Эх, брось, сестрица, не по силу нож. Не дотянешь. Я, как бегемот, вешу килограмм под 90. Ног не чую. А куды без ног? Шутки шутишь, значит, жить обязан. Ноги чуть подранила, пустяк. Ты еще меня закружишь в вальсе. Или, может, любишь краковяк? Должен жить, чтоб знала вражья сила, нет на свете родины святей. Этих слов она не говорила. Но стыдился слабости своей пехотинец Николай Родях. Усмехнулся. Ишь ты, божья птах! И откуда сил набралась? Может, от того не знают страха воины, рожденные от вас. Великая Отечественная война причинила людям неизмеримые страдания и унесла миллионы жизней. Мой прадедушка, Попов Николай Федорович, перед войной закончил танковое училище и в 41-м году ушел на фронт. Письма с фронта приходили нечасто, а в 1943 году переписка прервалась. Мой прадедушка погиб. Я видела его только на фотографии, но все равно я люблю его и горжусь им, ведь он был сильным и отважным человеком и сражался за свою родину. Я хочу посвятить песню ему и всем героям Великой Отечественной войны. Перед боем тихие теплые вечера и покрыт тревожною сон тишиной. У вчерашних мальчиков гимнастерки новые и письмо от мамы с собой. Здесь всю ночь горела звезда одинокая, и туман прозрачный лежит у реки. Здесь березы белые, травы высокие, враг не должен дальше пройти. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. С тобою мечтали мы за 4 дня до войны. Полыхнули взрывы, и небо обрушилось. Солнце не видать, прячет дыма стена. Спят березы белые, травы высокие. Забрала вас, мальчики, война. Отстояли родину в годы суровые, нет следов далеких дорог боевых. Нужно, чтобы помнили мы с тобою, помнили имена героев своих. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня до войны. А закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. Не об этом месте с тобою мечтали мы за 4 дня.